знаковое событие сегодня происходит. Я хочу, чтобы вы обратили внимание на президиум. Сегодня в президиуме всегда все люди, кто отвечает за воспитание подрастающего поколения. Духовное управление, волосы пресвященства департамент общего образования, который отвечает за светское образование и воспитание, ну и департамент культуры, который отвечает, так сказать, за общую культуру всем ответственность за то, каким будет завтрашнее поколение, каким будет завтрашний день в Томской области, России. Мне бы хотелось обратиться в этой связи еще раз к личности самого святителя Макария, который своими трудами, своими подвигами показывал пример, как надо вести свет Слова Божия, свет культуры, свет посвящения людям. Но на прошлых чтениях об этом же самом говорил святитель Макарий, может быть и сегодня примером для работников образования, для работников культуры. И в этой связи, конечно, вот, само чтение несет в себе глубокий, глубинный смысл. Хочу пожелать всем нам с вами плодотворной работы, хочу пожелать содержательных докладов и высоких результатов всем акарийским членам, спасибо.